Всем привет! Сегодня мы приехали в такое замечательное место для того, чтобы сравнить два дрона, а именно мой Neo 2, а также Neo первого поколения. Сейчас полетаем, снимем кадры, сравним, как в такую ветреную погоду каждый из них борется с ветром и стабильность картинки. Во время всех наших экспериментов и пробных полетов мы даже не догадывались о фактической силе ветра, которая, как мы на тот момент полагали, действительно, согласно прогнозу, 3-5 метров в секунду. Но фактически она оказалась 9 метров в секунду, с порывами до 15. В то время как наши дроны, а именно Neo 1, может противостоять ветру до 8 метров в секунду, а Neo 2 до 10. На одном всеми известном китайском маркетплейсе была приобретена вот такая вот замечательная сумочка для транспортировки, а также хранения моего дрона. Хочу сказать, сумочка очень вместительная, все очень продумано. Блок с батареями можно положить как вниз, так и вот сюда. Также можно, если кто-то расширил себе количество батарей, может их вставлять вот так еще по одной. Большой карман спереди. Карман для всякого стафа сюда. А также вот такой вот карманчик. Насколько она практична, могу сказать только позже. Но на данном этапе она мне нравится и полностью меня устраивает. Первое, что хотелось бы заметить, это размеры. Как вы можете видеть, Neo 2 будет побольше первого, даже без учета дополнительного модуля связи. Вы можете видеть, размеры намного больше. Если сравнивать габаритные размеры, то можно обратить внимание на то, что батарейный модуль на втором Neo также больше, чем на первом. Хотя емкость аккумулятора не сказать, чтобы стало намного больше. По емкости Neo 2 1606 мАч и первый Neo 1435. То есть разница практически 200 мАч. Сейчас проведем тест, снимем блок связи и посмотрим, сравним дальность без него и с ним. Снимаем модуль связи. Так как я небольшой специалист, не могу точно утверждать, но у меня возникла проблема при снятии блока связи. Пульт не связывается с дроном. Для более честного теста сравнения на дальность хотели попробовать без блока связи сравнить, потому что как бы в первого Neo его нету, но без самого блока пульт не подключается к дрону. Но самим приложением управлять не особо удобно. Поэтому цепляем обратно блок связи и будем проводить другие тесты. Раз, два, три. О, ну стартанул. Давай еще раз попробуем. Ты куда? Не знаю. Первое ДТП. То, что он сам останавливается перед препятствиями, надо было не забыть об этом, когда летел обратно. Я просто уверен, что он сам оттормозится, понял? Я забыл, что спортрежим включил. А чего он, кстати, не тормозит? Потому что в спортрежиме он тебе только показывает препятствия, но он на них не реагирует.
Ну вот и наши повреждения. Он смотрел в этот момент. И оно было еще казалось, что далеко. А ты просто видел, Когда как... близко на него, а я ж на него все время смотрю. Ничего. Я тоже через раз врезаюсь. Ну, первое такое, что сам врезался им. Ну ты именно так конкретно плотно. Но видишь, он выдержал даже твои намерения разрушить его максимально. Point updated. Obstacle sensing unavailable. Fly with caution. Obstacle sensing unavailable. Fly with caution. Ну, быстрее. При так называемых скоростных тестах оба дрона в спортивном режиме показали свои паспортные значения, а именно Neo первый показал 8 метров в секунду и второй показал 12 метров в секунду. Но вот интересный факт, то что в нормал режиме они должны в принципе лететь одинаково, но изначально второй Neo вырывается вперед, после чего первый его догоняет и обгоняет. Полетали на скоростной тест, какой дрон быстрее, и обнаружили то, что батарейки израсходовались практически с разницей в 1%. Дальше мы ставим новые батарейки заряженные, летим тест вдаль и заодно по возвращению посмотрим, у кого какой процент заряда останется. Следующий тест сразу будем проверять несколько параметров. Первый параметр – это дальность полета первого Neo и второго Neo. Какой, сколько израсходует заряда, а также проверим качество картинки на штатную камеру в условиях такого ветра. Сколько у тебя сейчас батареи? Ребята, главное, вот смотрите, какая стая птиц. Главное, чтобы чайка его не украла. Не столкнитесь, пожалуйста. Take off. Home point updated. У тебя 50? Да. У меня 50. Все, погнали, а то они уже... Поехали. Вон, я твой вижу. Я полетел. Ты в каком, в спорте? Да. Obstacle sensing unavailable. Fly with caution. Дрон жалуется на сильный ветер, пишет, что не может вернуться обратно автоматически и говорит, что нужно снизиться. Так, я возле речки. А у меня связь плохая, у тебя как? А у меня хороший. А у меня плохая. У меня плохая связь. Ну, он автоматом вернется. А у меня только сейчас стала плохая. Вот видишь, плохая связь. Хотя ты на том же месте, где и я. Ну, мы потом по снимкам экрана увидим. Он не может против ветра лететь. Мы полетели против ветра туда. Это означает точку домой. Ты сам домой его? Да. Return to home. Слушай, твой летит? Конечно, и твой летит вот по вот этой трубе. Да, но ты посмотри на картинку. Он не летит, он висит в воздухе. Ну, это против ветра, да. Ветер. Ну, это такая. Борется. Батареи много, хватит. Борется. Да, мы тупанули, надо было против туда лететь. Ветер сильный.
А он будет на месте почти стоять. Вот тут он- Сейчас еще пойдем их искать по полю. Там Первый раз я в такой ветер так далеко улетел, и еще и казалось, что мы возвращаемся против ветра, хотя вроде планировали лететь с боковым ветром. Что-то ему очень тяжело, он прям тяжело-тяжело. Ну, сейчас посмотрим, когда они вернутся и как. Если нет, Если нет, пойдем искать по полям. Синий трактор едет к нам. Я думаю, надо просто... давай снизимся ниже. Вот, и я там же. 30 метров. Сколько у тебя батарей? 41. 50. Так, 20 метров я снижаюсь. 20 метров лечу. Ром. Выключил автоматическое возвращение, взял все в свои руки, опустился до 20 метров и вот уже подлетаю обратно. то с другим дроном. Low battery. Печально. Return to home. Все печально с другим дроном. Батарея села? Батареи больше как раз осталось, а вот справляется с ветром он хуже. Вон, вижу. Есть. Один какой-то летит. Где второй? Второй там дальше. Так. Итак, ты вернулся, и сколько остается батареи? На нуля. Но он лучше с ветром справляется. Слушай, ну ты слышишь, он аж прям, Да, он в шоке. он в шоке. Landing. С горем пополам при таком ветре прилетели обратно, остаток батареи 21%. Но прям, что я хочу сказать, вот если в безветренную погоду дрона практически не слышно, то в такой ветер вой от винтов, от пропеллеров очень сильный. Он прям боролся, он не просто летел, он реально боролся. Вон, вижу. Даже степень. Смотри, он был секунд на 10 больше в воздухе, осталось у меня 20%. Остаток батареи обоих дронов составил 20% аккумулятора. Хоть и второй вернулся быстрее и был меньше времени в воздухе, но ему пришлось потратить больше заряда для того, чтобы преодолеть это время быстрее, сопротивляясь этому ветру. Значит, что у нас получается? Что на одно и то же расстояние обоим дронам нужно так же самое одинаково по 80% заряда аккумулятора. Но второй, за счет того, что он летел быстрее, он потреблял быстрее, и он как бы вернулся раньше. Первый тихонько, спокойненько вернулся обратно и потратил уже тех же самых 80%. То есть на одинаковое расстояние они тратят примерно одинаково. Из-за чего, я думаю, пропала связь, из-за того, что мы улетели не на открытой местности, а мы были за развалинами вот этого вот здания. То есть не было прямой видимости пульта и дронов. Хоть и у меня горело красным о том, что плохая связь, но тем не менее дрон слушался. Ну, она пропала связь на одинаковом расстоянии. Да. 500 метров где-то, да, около 500 у тебя? Да, где-то на одном расстоянии, кстати, потерялась связь между пультом и дроном. Но опять же, это все-таки, я думаю, из-за того, что была преграда в виде искусственного сооружения. Тем более стены там, дай боже, каждому с гранита. Когда летели вдаль, по техническим причинам на Neo 1 не включилась запись, поэтому сравнение кадров будет чуть позже, уже тут по месту. И да, не один я такой, кто забывает включить запись. Point updated. На ускоренной же ты летаешь, да? Не, ну обычно. Включай ускоренный. А тут он слишком шустрый на ускоренно. Давай тогда я обычно.
Даже тут, где стены закрывают от ветра, все равно ими очень сильно мотыляет. Прям порывы ветра тяжело. А так у них, смотри, одинаковая скорость на этом режиме. На этом, а ну давай вместе сейчас сюда подлетим. Не знаю, сейчас попробуем. Да не, он все равно быстрее. Ну давайте подлетите. Давай сюда подлетим и отсюда попробуем. Смотри, его раз вверх просто подкинуло. Хотя я в сторону отлетел. Высота идеальная. Раз, два, три. Да не, он медленный. Сейчас пробуем разницу в нормал режиме. Все, ты меня обогнал. Я не обогнал тебя. Как обогнал, если отсюда? Ты у меня в кадре был. Да? Значит, обогнал. А ну давай, может, сюда вот. Давай сейчас попробуем сюда пролететь. Раз, два, три. Только здесь остановись. Я разгоняюсь. Да. Так, 40%, поднимаем все вверх. 38. Ну, ваши проблемы. — 60 метров. Слушай, что-то оно... Сколько у тебя высота? Высота 45 метров. У меня 30 пишет. 51, 53. 60. Поднимаюсь до 60. Сделаю круговой обзор. 60. Медленно делаю. Делаю тоже круговой обзор. In 10 seconds. Не-не-не, до конца сажаю. Тут уже пусть на голову падает. Сколько у тебя процентов? 30, 27. 29. 26. Ты меня не стукнулся, меня что-то так трепануло. Это ветром меня тоже... Ого! Ты видел? Я просто глазами это увидел. Давай проверим. Да, тебя снесло. Смотри, ну мой зависает лучше. Подожди, сколько ты Высота 59 метров. А что ж это я вроде как так выше? А у тебя тоже пишет 59?
У меня 60 стабильно делает. Ну, у меня 59 сейчас. Ну, сейчас я... Дай, насколько я выше. Выше? Да, реально видно, что выше. Подожди, что-то я тебя в камеру не вижу. Сейчас, подожди. Просто я тебя видел в камеру, мы были практически на одной высоте. Садим до последнего, до того, пока он не потухнет. Сейчас он начнет так принудительно сам садиться. Да, ты выше. 60 метров. Посадка при низком заряде. Ну все, летим обратно. Landing. 13%. Critically low battery warning. 16% у меня пока. Ну смотри, но меня не снесло. Я как взлетел тут. Там он лучше борется. Все, и теперь его сейчас приподнимаю до нуля, пока он не упадет в руку. Один. Только что 2 было. У тебя 0? 5? Все, он уже Low отказался. battery. Aircraft ну сколько landing по времени? automatically. Полностью посадили в 0. Сколько на Нео? Тоже 0, но он... Тоже 0, но он пока еще борется, пытается. Итак, после нескольких тестов, что хотелось бы сказать? То, что первый Нео в такую ветреную погоду заряд батареи расходует намного медленнее и ему хватает дольше. Это факт. Но в защиту второго можно сказать, что он лучше борется с этим ветром, лучше зависает и его не сносит. То есть он тратит больше энергии для того, чтобы сопротивляться ветру. В то время как порывами первого Нео уносит в сторону. Что мне нравится в первом? То, что он реально он меньше, он как-то компактнее и действительно позиционируется как карманный дрон. Почему они сделали второй больше первого? Ну, это только им одним конструкторам, кто его там проектировал, только им, наверное, и известно. Как бы хотелось бы, наверное, чтобы он был еще меньше. Вот второй, чтобы он был меньше первого, чтобы был еще компактнее и удобнее. Для селфи-дрона это очень важный, как по мне, параметр, потому что ты можешь взять дрон с собой, положить его в карман, в маленький рюкзачок, где-то пройтись, он сделает снимки с тобой без помощи других людей. Так же само ты можешь снять красивое видео на красивой локации и обратно положить его в карман. Надеюсь, что третий Нео будет хотя бы не больше второго, потому что вся эта концепция, логика, она будет утрачена в будущем, если они сделают его больше. А еще очень хочется извиниться за мой голос, потому что я весь напряженный. У нас экстремальные условия для сравнения дронов. На улице всего лишь плюс 5 градусов, а также очень сильный, ну прям очень сильный ветер. Из достоинств двух дронов это то, что и один, и второй имеют очень хорошую защиту пропеллеров. Весь этот корпус, сеточки, все это защищает от того, что дрон может сломаться во время каких-то ударов, столкновений. А поверьте мне, они таки происходят и довольно часто. И если бы их не было, то, я думаю, повреждения дронов были бы намного больше, сильнее и дороже. Самое главное. Нас же интересует цена эксплуатации, потому что купить дрон и просто летать, или после каждого столкновения нам нужны будут какие-то запчасти, заказывать это все время, пока оно придет, даже если оно недорого или на гарантии того же DJI, который оно предоставляет.
Но защита, как мы сегодня проверили, она достойная, крепкая и выдерживает удары в стену. Вот за год эксплуатации на DJI Neo 1 пропеллеры родные. У меня один поменялся. На нем, в принципе, можно было летать, там небольшие повреждения самого краешка, но, тем не менее, раз они есть в наличии, зачем его нагружать сломанным винтом? Теперь перейдем к плюсам непосредственно самого второго Neo. Это лидар, который контролирует препятствия впереди. И если, как всегда, не забыть, что ты перешел на спорт-режим, то он обязательно остановит дрон до того, как он врежется, а не как получилось у меня сегодня. Также из плюсов это датчик приближения препятствий сверху-снизу, помимо датчика посадки, который также датчик посадки есть на первом Neo. И что хотелось бы сказать, вот поставили отдельно этот блок. Сегодня, когда мы улетали вдаль, да, это было не, скажем так, не по чистому полю, а из-за препятствий, но Neo 2 потерял связь как бы раньше, но он дальше улетел. Где-то на одном расстоянии. То есть сказать, что он улетел дальше, я не могу. Картинку я покажу, вы сами решите, какой снимает лучше, какой хуже. Есть ли большой плюс от двухосевого стабилизатора или одноосевого стабилизатора достаточно для дрона такого типа. По поводу встроенных функций. Большинство функций с первого перекочевали во второе. Что добавилось, это удобного, это автоматическая посадка на руку. То есть не надо его даже зажимать, все, подсунул руку снизу, дрон автоматически посадился. Это удобно. Также появилось управление рукой. Оно классное, оно нравится детям, но сказать, чтобы где-то я его применял, чтобы это было очень-таки полезно, это больше как игрушка. Вот если посадка на руку, да, это удобно, это вот даже будет кадр, как я с окна автомобиля, он садится мне автоматически на руку. Это удобно. Дальше, если мы возьмем вопрос цены, на сегодняшний день разница порядка 150 евро между первым и вторым. С учетом всех вот этих плюсов и минусов, каждый делает вывод сам. Стоит ли переплачивать на 150 евро больше за дополнительные функции, которые есть у второго Neo. И опять же таки вопрос к тем, у кого уже есть первый. Есть ли смысл переходить на второй? Я думаю, что большого смысла, наверное, нету. Если еще при покупке нового, можно подумать, какой выбрать. И опять же, если мы хотим просто взять дрон для того, чтобы попробовать и узнать, что это такое и с чем это кушают, то, я думаю, достаточно первого. Он меньше, он компактней и, самое главное, он дешевле. Выводы делайте сами. Кто хочет присоединиться, выбирает что, для чего, под какую задачу, какой дрон ему больше подойдет. И удачных всем полетов, поменьше аварийных приземлений, чтобы ни во что не врезались. И всегда была хорошая погода для того, чтобы можно было полетать, а не ветер, дождь и такой пасмурный день, как сегодня. На этом все. Вам всего самого наилучшего и пока. Если взять, опять же, этих два дрона, да, и не в такой мороз, как я вот стою, генлинию записать не могу, замерз, а комфортных 19-20 градусов для лития, нулевой ветер, который не мешает, без порывов, без ничего. И уже бы время в полете было бы не тех там 13-14 минут, которые у нас сегодня не показали, а было бы заявленных 18. И дальность была бы лучше. Тем более, что это тут ветер, а наверху тучи, ты видишь сам, поднялись туда, его прям сносит. Вообще конкретно. То есть погодные условия для него сейчас реально весьма экстремальные. Да. Для такого легкого 135-граммового дрона это весьма такие погодные условия жесткие. Такие погодные условия сразу же при взлете, сразу буквально на 2 метрах начинает показывать сильный ветер, и ваш дрон не может летать в такую погоду. А мы поднимались на 60.